Предложение для тех, кто ищет однокомнатную квартиру в новом доме с АГВ отоплением. Это Киевский район, 4-я станция Люстдорфской дороги, жилой комплекс Новый Люстдорф. Квартира общей площадью 32 квадратных метра, расположена на 4-м этаже. По планировке у нас кухня 7,4 квадратных метра. Проходим такая вот просторная лоджия. Также мы можем попасть на лоджию и из комнаты. Дальше у нас санузел совмещен, полностью облицован плиткой. Сразу хочу сказать, что остается вся встроенная мебель и бытовая техника. Квартира свободная, оперативный показ. После сделки возможно быстрое заселение. И комната 16 квадратных метров. Цена 41 тысяча долларов. Ну а за дополнительной информацией обращайтесь в личку или же звоните.